На огородна мольфарка. Подумки викликає дощ або сонце. Сьогодні п'ятниця. Дивіться, хто завітав. Наталя Підлісна, королева садів та городів. Наташ, тобі доброго ранку. Доброго ранку. Що це така за диво травичка? Нещодавно я таку травичку рубав собі в тазик на салат. Ти правильно ділав, так. Да. Вообще прийшло время салату. Тобто, все это можно выращивать Угадайте, где? На балконе. На балконе. Точно, на О -о -о. балконе, да, да. Очень многих людей, у которых нет своих садиков, огородиков, нет возможности, им так кажется, что нет возможности, есть все свеженькое, прям вот только что выросшее. А я бы хотела э, все-таки уверить их, что у них все это есть. Э, есть возможность. Да. Э, я была вчера на одном балконе, где девушка каждую неделю высаживает, высеивает салат. И у нее вообще этих салатов просто море. И это такой красивый балкон. Я очень жалею, что я не сделала фотографии. Людочка, а что у тебя на балконе? А что у меня? А я вам знаю, что разу в пятницу после рубрики Натальи моей у меня на балконе появляется вот новый горшок. У меня уже там есть Буля, в жие чеснок, в жие помидоры. А сегодня я так разумею, Наталья, что у меня изъявится салат. Наташ, не могу не спросить. Вот кстати, я где-то слышал, вот эти салатики, которые иногда продают на полочках в магазинах, да. Вот мы срезали все, что мы хотим покушать, а вот в маленьком горшочке оно остается, мы выбрасываем. Говорят, что можно снова посадить в землю и оно прорастет. В принципе, да, но это так морочно. Им нужно создавать вот такие тепличные условия, да, накрывать чем-то. Хотя да, конечно, прорастет. Конечно. А, так, помидоры, да. да, можно вырастить на балконе. А, я, да, можно вырастить помидор. Но про помидоры у нас будет дальше подробно все а. рассказано в сюжете. И я хотела бы сказать, что помидоры пока можно растить только на балконе. А в сюжете мы расскажем о том, как растить помидоры на огороде. Помидоры, безусловно. Это самый красивый овощ в нашем огороде. Я очень люблю помидоры. Причем я люблю самые разные. Салатные для сока и для засолки. И, конечно, в своем любимом магазине AgroLife я искала особые семена. Ну что ж, я нашла прекрасные семена Клаузы. Но я очень требовательна. Я хочу, чтобы в одном томате не было зеленой середины, чтобы он был легкий, чтобы лежал хотя бы месяц после сбора урожая, чтобы не болел фузариозом и был устойчив к нематоде. Вы подумаете, что такого не бывает? Бывает. Я нашла. Семена Пьетро Это, конечно, профессиональная упаковка. А чаще всего в розницу семена фасуются по одному грамму. Посмотрите, какая чудесная рассада получилась из этих семян. Я, пожалуй, оставлю их на следующий год, тем более, что срок хранения позволяет. Посмотрите, какая крепенькая рассада. Редко, когда она получается вот такая, один в один. Я знаю, что многие сажают томаты в открытый грунт в начале мая. Я этого никогда не делаю. Ну, потому что ночи холодные, дожди, ветер. Все это томаты не любят. А на урожае ранняя или поздняя посадка не скажется. Поэтому я предпочитаю дождаться конца мая. Что должен знать каждый приличный огородник, покупая готовую рассаду? Детерминантная она или индетерминантная? Вот перед вами образец индетерминантной рассады. Это очень крупное растение. Оно может вырасти даже до трех метров. Требует подвязки и постоянного формирования, то есть посынкования. То есть его нужно все время прищипывать, формировать в два стебля и отдает урожай он постепенно. Два помидора в день в течение трех месяцев. Он бы отдавал свои помидоры и всю зиму, но морозы помидоры не выдерживают. А вот это образец рассады детерминантного помидора. Это маленькое компактное растение. Оно не вырастет больше 50 или 60 сантиметров. Его не нужно подвязывать. Его не нужно формировать, это очень важно. Его не придется все время посынковать. Кроме того, оно отдает полностью весь урожай одновременно. Вы придете и снимете свои 3-4 килограмма с каждого куста. Вот, собственно, таким является выбранный мной гибрид Пьетро Росса. Если вы живете в северных районах Украины или у вас слабо прогреваемые холодные грунты, я рекомендую высаживать помидоры лежа. Таким образом, помидор формирует большую корневую систему в верхних слоях грунта. И корень отлично прогревается. Кстати, такую же посадку рекомендуют в случаях, если ожидается холодное лето. Но если у вас тепло, сажайте, как обычно. Не волнуйтесь, растение само поднимется, и вам останется его только подвязать. Но не забудьте, индетерминантным помидорам нужны большие опоры. Расстояние между кустами индетерминантных помидоров должно быть не менее 70 сантиметров. Чем выше куст, тем больше расстояние. У меня здесь почти метр. Томаты одни из самых малохлопотных растений на огороде, а радости они доставят вам много. А підлізно тільки що сказала, що літо 2016-го буде холодним. Вона що знає? Знає, тому це якраз цей спосіб отак покласти повністю корінь заховати. То це якраз помідори. Треба гріти. Помідори Треба гріти. Демо далі і далі час поговорити про новинки прокату про головну прем'єру тижня людей. Ікс Апокаліпсис. Ми розповідали вчора. А сьогодні у кіносніданку огляд американської комедії Сусіди, що це за фільм? Дізнаєтесь за мить.